Ку-ку. Проснулась этим утром и из вчерашних заметок записала для тебя подкаст. Прекрасного дня. Послушаешь? Это поразительно. Вы видели проекты, которые демонстрируют специалисты в светотехнической отрасли. Но это реально что-то просто на грани фантастики. Вы видели, сколько сейчас вообще уделяется внимания освещению? Я понимаю, может и раньше оно также уделялось, но сейчас те шедевры, которые создают эти специалисты, это просто что-то невероятное. Дизайн это будет интерьера, витрины магазинов, рестораны, офисы, там, не знаю, фасады зданий и даже картинка на YouTube. И удивительно, как вот именно только одним светом можно вообще привлечь внимание, передать атмосферу, вызвать интерес зрителя, например. Но даже можно и напротив, оттолкнуть, навредить окружающим и даже себе. Насколько освещение вообще важно для мастера? Очень, согласитесь. И большинство мастеров вообще-то не задумываются, да, как вообще устроена вся эта система освещения. Да, в принципе, оно нам сильно-то и не надо. Потому что есть вообще простая логика. Ты мастер по наращиванию ресниц, который вот должен работать с вот этими мелкими штучками, с мелкими деталями, ресничками. Соответственно, у тебя должен быть рабочий какой-то кабинет, более-менее хорошее зрение, да, и тебе нужно купить лампу. Какую лампу купить? И все паблики просто жужжат, какую же лампу все-таки выбрать. А в таком подходе во главу угла ставится какой-то обязательный один светильник, который вот якобы должен помогать вам, улучшать вашу работу, там, спасать от всех бед, таких как ухудшение зрения, снижение там, ее остроты, усталости глаз, ну и так далее. Поэтому, начиная с базового курса, в перечень всех необходимых материалов, инструментов обязательно включена лампа. А основные общие принципы освещенности, они вообще отодвигаются на второй план. Нет, я даже перефразирую, они не отодвигаются никуда, они вообще не берутся во внимание, как будто бы их не существует. Так вот, должно быть все совершенно наоборот. Не то чтобы намеренно, да, каждый мастер отодвигает эту тему. Нет, конечно, ни один мастер намеренно себе вредить и усложнять свою работу, конечно же, не хочет. Просто логика вышеуказанная, она укоренилась уже. Купи лампу, и все в погонях в этой какой-то чудесной одной единственной лампы. И теряется главное понимание, что работать хорошо можно только в хорошо освещенном помещении. Так вот, а насколько хорошо оно освещено у вас, вот нам это и следует узнать. Это и есть идея моего повествования. И идея в том, как подсветить рабочую зону мастера так, чтобы это было и комфортно, и функционально. И вот смотрите, чтобы все это упорядочить, я предлагаю последовательность такую. Начинаем с природного освещения и плавно уходим в искусственное. Вот такая долгая подводка, да, я согласна, но быстрее никак не получится. Итак, давайте погнали, начнем с природного света. Природный свет гораздо качественнее, чем искусственный. Но хотя, если учесть нынешние светотехнические возможности, ассортимент в мире света, с этим утверждением, конечно, можно и поспорить, но что-то мне подсказывает, что среди нас, среди мастеров по наращиванию ресниц, специалистов-проектировщиков, мягко так сказать, немного. И не каждый будет, точнее, скорее, никто не будет измерять площади, соотносить их там с мощностями светильников, что-то там высчитывать. Никто этого делать не будет. Так все же, возьмем за правило, что природный свет все-таки гораздо качественнее и по спектру, и по температуре, и по цветопередаче. И он считается оптимальным для зрения человека. Для дальнейшей нашей беседы нужно мне обязательно сделать одно уточнение. Вот как ни крути, любой мастер по наращиванию ресниц, он либо работает на себя, либо работает на кого-то другого, то есть на какого-то работодателя. Третьего не дано, да? В таком случае мастер по наращиванию ресниц может организовать свое рабочее место самостоятельно, либо прийти уже на готовое, созданное специальное для него работодатель.
С поставленной задачей организовать вот это рабочее место и обеспечить достаточное освещение, в частности, о чем мы вот и будем сейчас говорить. На этом я и делаю акцент. Обе стороны могут как справиться, так и не справиться. Понимаете, нет никакого правила, что если студия специализируется на наращивании ресниц, она точно приготовит вам правильные места для сотрудников, обо всем позаботиться. Вообще не факт. Точно так же, как и самостоятельность и самодостаточность мастера может обернуться против него самого и сыграть с ним какую-то злую шутку. Не факт, что самостоятельная единица может организовать свое рабочее место правильно. В связи с этим уточнением весь дальнейший мой монолог будет касаться всех. И наемных работников, и самодостаточных мастеров, и создателей рабочих мест. Ваш статус вообще не важен. Нам важен только предмет внимания. Это свет. Все, вот теперь точно погнали. Давайте. Отсюда следует главное. Нельзя никогда соглашаться на плохие условия труда. Тщательно выбирайте помещения, кабинеты для своей работы. Изучайте предоставляемые вам рабочие места. В них должны быть окна. Окна – это ваш воздух и ваш солнечный свет. И вот чтобы не занимать еще полчаса вот этого времени, озвучивать положительное влияние этих факторов я не буду. Оно просто-напросто неоспоримым. Так вот, наилучшим вариантом выбора рабочего места, того места, где вы проводите большую часть времени бодрствования, станут помещения с большим количеством естественного света, окна которого ориентированы на юг и восток. Ну подождите, там дальше еще интереснее. Также следует обращать внимание на количество окон, их расположение в комнате, их размеры в конце концов. Откуда, под каким углом падает свет и в каком количестве. Потому что оборотной медали вот этих солнечных кабинетов есть вероятность попадать под яркие вот эти солнечные лучи из окна. И это не только слепит глаза и там совершенно ничего не видно, как можно работать, но и неблагоприятно влияет на клей соответственно. Но с другой стороны, такие засветы, они очень легко корректируются занавесками. Гораздо проще, сделать свет мягким с помощью штор, правда, чем сидеть в египетской какой-то тьме. Но здесь не все так гладко, потому что вы скажете: Женя, мы живем в разных точках земного шара, и будете совершенно правы. Я не знаю, откуда вы будете слушать этот подкаст и где находится то самое ваше будущее или настоящее помещение. В зависимости от, смотрите, времени года, климатического пояса освещенности даже. Представляете, количество света в комнате сильно колеблется. Есть регионы, где вообще этого света днем с огнем, что называется, не отыщешь. А есть очень солнечные регионы, где достаточное количество естественного света каждый день проникает в каждое окошко каждого дома, каждого рабочего кабинета. Поэтому я предлагаю вам производить самостоятельную работу. И смотрите, организовать рабочее место там, где в течение дня достаточное количество мягкого рассеянного света проникает через окна и равномерно освещает ваш кабинет, потому что это сразу снимет с вас дальнейшие все неурядицы и проблемы. То есть главный этап здесь, чтобы подытожить естественный свет, есть очень много факторов, которые влияют на... Чтобы эту главу с естественным светом подытожить, я бы хотела вам сказать, что обязательно выбирайте изначально удобные условия труда. Не соглашайтесь на какие-то плохие, темные, подвальные помещения. Это неправильно. Старайтесь выбирать изначально правильное место, где вам будет удобно и комфортно сидеть, где будет приток свежего воздуха, а также где будет большую часть времени светить солнце в окошечко. В конце концов, вы и на затратах на электроэнергию сэкономите. Хочу прям 5 сек рассказать про свой кабинет. Вот я 1,5 года его ждала. То есть у меня было понимание, каким должен быть кабинет, и тот кабинет, в котором я сейчас, он мне вот максимально подходит по моим параметрам. Я арендовала место, и прямо напротив этого места был кабинет, точно такой же, в котором сидела я, но только на противоположной стороне. И вот как раз-таки это та юго-восточная сторона, где офигеть сколько света. Я каждый день проходила мимо этого кабинета,
Я просто поражалась, насколько здесь много света прям с самого утра и весь день до заката солнца оно остается в кабинете. Это супер. И именно поэтому я почему-то вот загорелась именно арендовать его и ждала, прикиньте, 1,5 года. То есть это достаточно большой срок, пока он освободится. Ну, в общем-то, дождалась. Но вот тут какая штука. Учитывая, конечно, все вышесказанное, совершенно никто не отменял смену сезонов, наступление темного времени суток, хмурое небо в виде облачности или интенсивных осадков каких-то. Здания, недавно выстроенные по соседству, тоже могут помешать попаданию солнечного света в ваши окна. Или буйная растительность, может быть, за окном, тоже станет преградой. Любой из перечисленных вариантов, и не только, они могут помешать проникновению природного света в ваш рабочий кабинет. И как раз здесь нам помогает искусственный, и он эту недостаточность или отсутствие природного света скорректирует. Так вот, каким образом? Здесь уже интереснее. Я выделила 4 параметра, которые максимально важны для создания искусственной освещенности в кабинете. И вот я не знаю, с какого первого начать, с светового потока и мощности лампочек или с отражающих поверхностей. Вот я их, пожалуй, соединю вместе. Мощность сама по себе, вот как параметр, она не очень важна. Это по большому счету ватты. Это крутящийся быстрее счетчик, да? А световой поток уже поважнее. На лампочке он обозначается как люмен, LM, но падая на поверхности, он преобразуется в люкс. А сколько в итоге света на выходе получится из этих люкс, зависит от того, на какой, например, высоте установлен светильник, и от отражающих как раз-таки поверхностей, от пола, от стен, от потолков, рабочих поверхностей. И для комфортной психологической атмосферы сохранения работоспособности есть нормы освещения ГОСТ, Санпин и так далее. Если вы хотите по этим формулам производить какие-то расчеты, я, конечно, не смею вам мешать. Но я не буду душнить и о них рассказывать. Ладно, я не буду о них рассказывать, потому что это займет много времени. А если честно, я не буду о них рассказывать, потому что я сама до конца не разобралась. Лучше приведу пример. Смотрите, бывают кабинеты, вот вы наверняка такие встречали, кипельно-белые. Знаете такие, видели? Может быть, и у вас такой. Дело в том, что сами по себе вот эти белоснежные поверхности, полы, стены, потолки, они сильнее всего отражают свет. И вот если перебрать с количеством лампочек и с их мощностями, при входе в такое помещение есть ощущение, что ты просто мгновенно окочурился от вот этой снежной слепоты. Насколько это комфортно для процедуры наращивания ресниц? Но я считаю, что вообще некомфортно. Я искренне ненавижу вот эти непродуманные световые решения в пользу белоснежности ни на работе, ни дома, ни в ресторане, ни где угодно. Смотрите, правила отражающих поверхностей такие. Чем светлее поверхности, тем сильнее они отражают свет. И второе, глянец отражает свет сильнее, чем матовость. Поэтому оптимальный вариант здесь какой? Темный пол, светлые стены, белый потолок. И глянц везде лучше избегать. Но не стоит же, да, из-за вот этих незыблемых принципов отказывать себе во всем, правда, и свои кабинеты устраивать именно по всем правилам. Конечно, нет. Поэтому у меня есть решение. Мы же можем отдавать предпочтение деталям. Добавлять, например, блестящих акцентов, украсить кабинет зеркальными элементами, не весь кабинет, а элементы, яркие аксессуары поставить или какие-то, может быть, на стене какие-то цветовые решения сделать яркими. И будет вам счастье. И вот на этом этапе самое время внедрять 3-й параметр. Это температура. И здесь вообще все легко. Есть шкала цветовых температур. Это Кельвин, да, буква К. Принято говорить теплый желтый, холодный больше такой к голубому и нейтральный это белый. И вроде кажется, что нейтральный подходит, да, берем. Но это не так. Нейтральный это приблизительно промежуток 3 500 тысяч до 5 500 тысяч Кельвин. Но
ничего себе, да, промежуток в 2000. Примерно в этом интервале может меняться в течение дня естественное освещение на улице, как бы, ну. И вот что здесь может быть полезным? Во многом именно температура света влияет на психологическое состояние и работоспособность. Слишком яркий свет вызывает стресс и раздражение, а тусклый, наоборот, вредит зрению и угнетает психику. Почему я сказала наоборот, не знаю. В смысле и то, и другое очень плохо. Нейтральные оттенки, возьму для примера 4500 Кельвин, они отлично настраивают на рабочий лад. Я думаю, что это такая золотая середина. Но теплые оттенки, 2700 Кельвин, допустим, они наиболее комфортны для человека. На этой границе, я думаю, что нам и нужно пытаться балансировать. Но вот помните пример со снежной слепотой? Так вот, с комфортным таким желтым светом, теплым, тоже можно, знаете ли, зайти слишком далеко. Хоть это и редкость, особенно в сфере наращивания ресниц, я думаю, вряд ли кто часто видит такие желтые кабинеты, но все же сразу в голове представляется кадр, да, вот этот бесконечный длинный желтый коридор с жужжащими вот этими вот мерцающими лампами, из которого по сценарию фильма, конечно же, нет выхода. Вспомнили, да, такие кадры? Но вот и на реснички, да, сразу что-то перехотелось, как бы такую себе картину представляешь. Ладно, это кроме шуток. Прекрасно, если у вас есть возможность и площади позволяют разграничить помещение светом на зоны и в дополнение иметь возможность регулировать на лампах вот эту температуру и интенсивность света. Так, например, вашу рабочую зону можно осветить немного больше, а зону ожидания для клиента поменьше и в других тонах. В желтых, в коридорах, в длинных коридорах. Шутка. Еще пример. Практика работать в кромешной темноте, я с таким встречалась, освещая лишь рабочую зону над клиентом, это очень тяжело. Такая темновая адаптация требует длительное время, гораздо более длительное, чем световая. То есть выйти со света в темноту приблизительно около часа нужно, чтобы привыкнуть. Это абсолютно неправильная ситуация. Конечно, из темноты в свет немного попроще, но все же. Помните, что в сумрак, кроме вас, входит еще и другой житель города. Два последних примера как раз демонстрируют вот четвертый параметр, о котором я хотела бы сказать, это однородность света. Вот здесь самое главное, что нужно избегать резких световых перепадов. Помещение должно быть освещено равномерно и не создавать затемнение или отражаться от поверхностей. Вот, кстати, про отражение от поверхности здесь нужно быть внимательным мастерам, работающим с фольгой для клея. И буквально хочу сказать еще одно слово про мерцание ламп. Ведь оно опасно. Какие могут быть возможные причины этого мерцания? Низкое качество ламп, истекающий срок годности, плохой контакт, проблемы с проводкой. А уже последствия мерцания совсем неутешительные. Это головная боль, утомляемость, апатия, напряжение глаз, снижение внимания, стрессы. То есть вы понимаете, что глаза этого могут не замечать, а мозг реагирует. Здесь нужно быть очень внимательным. И буквально еще второе слово про индекс цветопередачи. Он пишется буквами RA, и этот показатель, он расшифровывается что-то там... Я забыла. Этот показатель должен быть не ниже 60, но вот не на всех лампочках его можно найти, то есть такой информации не везде предоставлено. К слову, чтобы понимать, что такое не меньше 60, индекс максимально возможный это 100, и это индекс солнечного света, максимальное значение. И вот я оставлю в ссылках, прикреплю обязательно интересную статью вот по поводу цветопередачи, ее можно почитать. Там и про тот прикол, помните, про цвет платья и про видимость вот этих дефектов кожи, прыщей, там, каких-то синюшных губ и так далее. Вот для затравки, вот я специально самые интересные нюансы перечислила, такие как дефекты кожи и это пресловутое платье. Поэтому обязательно зайдите и прочитайте.
И какой вот здесь итог можно подвести? Вы, конечно, можете ходить на работу в подвал, вы можете сидеть в темницах, вы можете каждый день ослеплять себя и клиентов сомнительными какими-то прожекторными установками, а потом бороться с усталостью глаз, спрашивая на форуму, а какие же вот капли самые эффективные от усталости глаз и какие мне очки приобрести. Можете даже купить лампу Солнце, Луна, Месяц, созвездие, галактика или комета, или все даже вместе и сразу. Ну ладно, кроме шуток, конечно, я хочу сказать главное, что нужно уделять внимание поиску удачного с точки зрения естественного освещения рабочего места. Я понимаю, что это не всегда возможно, поэтому скорректируйте его недостатки правильным искусственным светом и работайте себе в радость, работайте не напрягаясь, работайте много, работайте долго. Долго не в смысле по времени, а на протяжении длительного количества времени, месяцами, годами и десятилетиями. Сохраняйте свое здоровье и в частности сохраняйте свое зрение, психоэмоциональное состояние в том числе. До следующей встречи. Прекрасного дня.